Здравствуйте, меня зовут Жак Павел Владимирович. Сегодня я вам покажу, как разжигать костер во влажном лесу. Если прошел дождь или пошел снег, соответственно, вам нужно взять кусок какого-нибудь полена или дерева и ножом сделать вот такие вот стружки. Сделать побольше стружек для разжигания костра. Настругав таких вот стружечек, уже можно разжигать на них костер. Они разгорятся быстрее, чем какие-то деревья. Для сжигания костра вам нужно найти мелкого сухого хвороста и коры, желательно сухой. Возможно, еще вы можете найти старую вот такую вот траву, высохшую, прошлогоднюю. И вам понадобится еще ватка, либо тополиный пух для сжигания костра в лесу. Например, если зажигать это все огнем, по-любому нужна какая-нибудь быстро воспламеняющийся материал. Вот мы разожгли костер в своем лесу. До новых встреч.